Всем привет! Вы на канале Польза.нет Live. Меня зовут Саня, и мы выходим на следующий уровень. Это основной модуль Samsung A54. Одним кадром 10 минут я расскажу вам о нем то, что я узнал. И почему этот обзор сейчас актуален? Потому что если вы смотрите это в конце августа, то вы можете наблюдать курс доллара. И, соответственно, есть девайсы, которые, к сожалению или к счастью, были, наверное, закуплены магазинами в безумном количестве. Один из них Samsung A54, и после того, как они его закупили в безумном количестве, они пытаются его продавать. Вы сейчас увидите 10 минут, как я пытаюсь им снимать с основного модуля. Разумеется, работает здесь только, получается, цифровая стабилизация отключена, 4К 30 FPS, 60 FPS здесь нет. И у вас будет не работать блок с цифровой стабилизацией, но будет работать блок с оптической. Вы увидите, как одним кадром можно снять на этот смартфон. И сразу к его плюсам, почему вам нужно, кстати, подписаться на этот канал, написать в комментах, чтобы я продолжал этот банкет 10-минутный, и по какой причине вам необходимо еще подписаться на телегу скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Первое. В телеге скидок я сегодня выгрузил эту штуку за 27. Если, получается, его продают по 27, то, учитывая новый курс доллара, это всего $270. Изначально его продавали чуть ли не по $500, в некоторых регионах СНГ по $800. И прошло всего 3 месяца. Считайте, что 3 месяца им хватило для того, чтобы сбросить ценник практически в 2 раза. Насколько всего этого дела хватит, я не знаю. То есть, насколько запасов хватит по 270. Но будем надеяться, что хватит. Что я хочу сказать об этом смарте? Почему на него стоит обратить внимание? Понятно, это А-бренд. Понятно, что я могу вам сказать, что он 550 тысяч баллов в Antutu выбивает. Но первое, второе и третье, самое важное, что я хочу отметить, что он по сравнению с любыми китайцами будет за эти деньги лагучий. То есть, если брать Realme 10 Pro Plus, который я не советую относительно его покупать, сейчас вы поймете почему, то Realme 10 Pro Plus будет более шустрый. Но это с одной стороны. Какие плюшки у этого смартфона? Внимание, за 27 тысяч все еще. Первое. Я буду его, разумеется, топить в ролике. В основном, как всегда, топлю смартфоны с защитой от влаги IP67. То есть он воды не боится. Второе. Стекло. Понятно, у него просто огромнейшие рамки у основного модуля. Сейчас я разверну вам картинку, чтобы вы могли насладиться. Так вот, стекло здесь на тыльной части и стекло, разумеется, экрана. Если говорить о смарт-переключить, он вам здесь не нужен особо, но все равно, чтобы вы понимали, что это нужно делать X1, X2. На ультраширике никакого стаба нет, поэтому смысла примера снимать в нем нету никакого. Так вот, продолжаем мы про этот смартфон. Вот, кстати, его стабилизатор будет. Точнее, селфи-палка, на которую я буду сейчас снимать и рассказывать дальше про этот смарт, а потом буду выгружать ролик, сколько объемом он будет, я потом расскажу. Почему эта палка, смотрите, надеюсь, кстати, не выпадет, потому что вообще улан зимой рассчитан на планшет, но не это важно. 1,80 м можно оттягивать, я так далеко не буду, но для того, чтобы он меня мог услышать и записывал микрофон, в принципе, этого расстояния будет достаточно. Так вот, про смарт. Смотрите, здесь есть защита от влаги. Здесь 500 тысяч баллов в Antutu, которые, к сожалению, не обеспечивают той же плавности работы, допустим, как у Realme. Но ценник у нас получается где-то на 3-5 тысяч сейчас дешевле. Второй момент. Это все-таки экосистема Samsung. То есть сейчас у меня будут обзор на часы Samsung Watch 6 и 6 Classic я купил. Так вот, всегда самсунговские часы самые крутые. Если брать, допустим, наушники у Samsung уже хорошие, их можно приобрести дешево. Планшеты всегда дорогие. По минусам. Шим космос, просто космос. То есть это самый лютейший шим, какой только есть. Я не знаю, зачем Samsung продает более-менее приличные экраны кому-то, а себе ставят экраны с безумным шимом. И когда вы думаете, что шим в районе 40% на вас не повлияет, кто-то из блогеров говорит 60%, вот до 50% можете смотреть. Нет, шим влияет очень сильно и давит на зрение, когда у вас 20%, говорю как человек, который не вылезает просто из электронных устройств. Это первое. А второй момент, помимо того, что шим просто космос,
Здесь яркость на 200 нит ниже, чем яркость у того же Poco F5. То есть здесь у нас 600 нит. Да, ее хватает, этой яркости, но она не космос. И второй момент, когда ты, третий уже получается, когда ты используешь данный смарт, благополучным образом в играх он сбрасывает FPS прям конкретно. В PUBG можно играть, но FPS сбрасывается с 90 FPS где-то до 32 в течение часа. Мы тестировали его на Твиче, можете посмотреть, как раз на этом же канале есть пример. Поедает он 32% в час в PUBG, играть можно, греется он космос до 45 градусов фронтальная часть, но комфортно все равно, я не знаю почему, потому что рамка здесь пластик, металл он когда греется, да, может теплоотведение лучше, но у тебя руки лучше ощущают из-за рамки, если без чехла играть. И 32% в час это, конечно, много, и 300 нит это очень мало, но 300 нит он выдает в игре стабильно в течение часа, и в принципе я встречал просто меньшую яркость, наверное, поэтому для меня было терпимо, но и смарт точно не игровой. По поводу съемки, переход с ультраширика на основную камеру это редкость у смартфонов, то есть это крутая фишка, что здесь есть 4К 30 FPS и для ультраширика, понятно, что без стаба, и для основного модуля. Если говорить о фронталке, она крутая, но автофокуса в ней нет. И со стабом там тоже беда, он включается только в 1080p 30 FPS. Если говорить о съемке, кстати, я не шутя, смотрите, мы можем еще и сразу и фронталку протестировать. Сейчас я... Вот он, Samsung, видите? Видите плюсы Samsung'ов сходу. Так, наверное, надо переставить 5 секунд. Заодно видите, как все это мучение возможно у вас. А здесь у нас почти нулевая стабилизация, так что готовьтесь к тряске. Как работают его родные микрофоны, как мне пишут, настройки звук, настрой звук. У меня есть 4 вида микрофонов, в том числе родовские за 30 штук. Я могу их, конечно же, подключать к смартфону, и вы будете получать великолепный звук. Но вы так не узнаете, какие конкретно микрофоны у самого смарта. И, как вы понимаете, это нехорошо. Вот так вы сможете себя снимать на фронталку. Уже 7 минут 30 секунд мы пишем, никакого перегрева нет. Можно часами записывать видео. Из минусов, разумеется, это то, что в комплекте здесь отсутствует быстрая зарядка, вообще какая-то зарядка. Он поддерживает 25 Вт, ее надо докупать. Второй, нет защитной пленки, ее сразу надо покупать, тоже он царапается на ура. Третье, по экрану, помимо шима, здесь огромные рамки. По оболочке, повторяю, что даже с 5 сотнями тысяч баллов в Antutu он тормозит больше. Но в то же время очень многие мне пользователи пишут, что Саня, я покупал после Samsung'ов всякие Realme и Xiaomi за те же деньги, и они у меня зависали просто мрачно. А Samsung как ни тормозил, не было такого, чтобы полностью зависал смартфон. Я скажу вам честно, последние, не знаю, года 2 у меня вообще ничего прям люто не висло, но я могу поверить, что у кого-то был экспириенс года 2 назад, что Samsung не вис, а Xiaomi и Realme висли легко. Кстати, сегодня, привет всем моим подписчикам в телеге личной, мне написал человек, что он купил Vivo X90 сначала супруги, а сейчас купил Vivo iQOO 11s, и супруга в восторге из-за разницы в экране. То есть вы понимаете, модели всего разницы в год, по большому счету там плюс-минус, честно я вам скажу, экраны по мне похожие. То есть сказать, что там огромный шаг, не скажешь, но даже девушки экраны замечают. Поэтому, когда мы говорим с вами о камере, камера это хорошо, фронтальная камера, видите, это хорошо, основная камера это хорошо. Для многих важнее всего то, с чем ты контактируешь. Здесь тач работает не лучшим образом, это не идеальный тач. Здесь не идеальная камера, все равно 4К 60 FPS здесь нет. Здесь медленная зарядка. Это факт. Здесь огромные рамки, здесь большой шим. И я могу хейтить этот смартфон до упора, и поэтому я его, кстати, не покупал 4 месяца, когда был на волне этот хайп, что А54 вышел, бежим покупать. Ценник был конь. Ценник был конь. А сейчас получается такая история, что курс, не будем говорить, кому спасибо и кому не спасибо, улетел в космос. Остатков вот этого дела осталось много, и я купил, вам рассказал. И за эти деньги смартфон с влагозащитой, очуменной фронталкой на 4К 30 FPS, очуменной основной камерой, а бренда, ну это топчик. $270 это топ. Это вот прям топ-топ-топ. Может,
я говорю, я понимаю минусы людей, которые мне в телегу скидок ставят, что Samsung A54 27, ну потому что они локти кусают, потому что кто-то покупал его за 35, за 40, за 33, а сейчас 27. 27! Притом курс идет вверх, а ценник на смарт идет вниз. А почему? Потому что мало людей, мне кажется, купил и очень большие запасы. В целом от меня девайсу однозначно да, будет полноценный обзор на него. Почему я, наверное, так воодушевлен? Потому что это дело на голову выше, чем Tecno X2 Pro, который я по глупости своей купил. Мне очень интересно, за сколько я его продам, я вам потом расскажу для обзора. И вот это вот, когда в лоб сравниваешь, вроде бы тормознутый Samsung и безумно мракобесный третий эшелон, как бы флагман, который в стоимости упал ровно в 2 раза за 3 месяца. Samsung упал. Это хорошо, но в долларах-то он не особо упал. В рублях хорошо, что упал. 11 минут, напишу объем файла в описании. Не забудьте подписаться на телегу скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. И очень надеюсь, что вы поставите лайк этому ролику, подпишитесь. Потому что мой контент на интересный мне смартфон состоит из 3 обзоров. 2 обзора выходят на лайве. Это гоняю в Твиче в играх. И вот такой одним кадром. Плюс основной ролик. По большому счету, все, что надо знать для того, чтобы принять решение, приобрести или нет, я говорю здесь. Почему? Потому что, ну чего я там расскажу, что он мало выбивает в Antutu в Storage тесте, да, у него тормознутая память, да, у него не лучший тач. Ну все, примеры камеры вы увидели. А, я его потоплю еще. Все, девайсу от меня, да, за 27. Добра и удачи вам, дорогие друзья. Кстати, из России за 27, на Алион Космос тоже. Сюр! Вот сейчас сюр. Ну и ладно.